сделал для вас подборку ножей, которые будут вам отличными напарниками на охоте и на рыбалке. Ведь именно эти ножи чаще всего заказывают у нас охотники. Итак, здесь у нас 4 ножа из кованой стали Х12МФ. Хороша она тем, что достаточно долго держит заточку и ударопрочная. Можно ей поработать и по мясу, и по костям, и где-то по дереву, если это будет нужно. И 4 ножа из алмазной стали, так ее прозвали в народе. Связано это с тем, что ее твердость сравнивается с алмазом. Она предназначена для агрессивного реза. Так, здесь у нас нож Волк полностью выполнен из наборной бересты и литье из мельхиора. Рукоять не травмоопасная, длина клинка у него 145 миллиметров. Далее вот такой вот шкуросъемный нож, очень удобный, очень практичен. Клинок выгнут, что удобно при ошкуривании туши. И парочку ножей сапожных, длина клинков у него 150 миллиметров, толщина обуха 2,4 миллиметра. Далее нож уже из алмазной стали, это нож Бобр с нетравмоопасной рукоятью. Далее нож канадского типа, тоже немного с выгнутым клинком для ошкуривания. И два универсальных ножа, это нож Волк и нож Акела с нетравмоопасными рукоятями. Друзья, ножи в наличии, обращайтесь, заказывайте, доставка будет за наш счет, кожаные ножны в комплекте. И по вашему желанию, если вам это будет нужно, сделаем вам гравировку на клинке абсолютно бесплатно. Так что обращайтесь, заказывайте, ножи в наличии. Контакты для связи оставлю в описании. Обращайтесь.